держалки. Ну что вы сделали? Обрыла их баню. О. Ты подложил, что ли, у меня там? О, там, я думаю, кто там трещит. О, шашок там. О, дятел, мам. Тихо. Вон долбит. Не сфотографируй. Шашок долбит. Причиндалы Ваня имел в виду. Всякие подставочки там. И сколько это камера? 3000. Я бы не дала ему. Та-тира-тира-ти-та-та-тира-ти-та-та. Иди со мной фотографируй. Нет. А так мы не обойдем. Алло, Сейчас тихо вот ты иди. сейчас говоришь. Куда? Вот туда. Все, стой, тебя видно. Все, говори. Где? Вот. Здравствуйте, товарищ. Мы в Жихареве. О, Труда. Топим баню. Ваня накатался на ватрушке. Так, дымок идет. снежок отличный. Экологически чистый. Алёш. Да, экологично. А ты была в турникетах? Пойдем посмотрим. Не хочу его открывать, он запутанный. А вон здесь какая красота. Балтийского. Это соседи там живут. Как его, Алексей умер. Володя. Володя? Вот там Волхов. Вот там. Володя все выкаблучивался. Забор не делал. Я так, не так. О, сколько снега навалило. О, видите? О, какая тропина. Я проволок колесо здесь. Ну, туда-обратно и все. Не, надо посмотреть. Да я верхнюю открою. Там петрушка, наверное. Я тебе... В вашей ставке растет зелень? Ахтеньки! Стоит! Ой, а запах-то укроп. О, какая шапка. Видали? Вот здесь холодный оп, можно хранить чего-нибудь в холодильнике. Вот, пожалуйста, здесь сыроюшка. Кресло Ватсона. Библиотека. Хоккей. О! Где Ваня? Ване надо на ватрушке было вон с этой ездить.
Ваня! Ты где? Покажись в окошко. Лицо покажи. Да ладно, не надо. Здорово. Привет, чего? Слышал, Дуделу нашел? Это ты. Дуделу нашел. Вот таким вот образом.